Если мы хотим достичь успеха перед Богом, если мы хотим быть успешными в глазах Бога, мы должны поставить приоритетом своей жизни то, что Бог ставит приоритетом своей жизни. Приоритетом Бога – это человек, это люди. Пока ты это не сделаешь, ты тратишь свое время пустую на земле. Работай для людей. Даже на заводе, даже на фабрике, где неверующие, работай для них, как будто для Иисуса. Поэтому Иисус говорит, послание Петра, написано, все то, что вы делаете, делайте как для Господа. Делайте как для людей, как для Господа. Люди должны стать твоим приоритетом в жизни. Это самое большое ваше богатство. Это самое большое твое богатство. Поэтому вам нужно тратить время на то, чтобы разузнать людей, чтобы знакомиться, чтобы дружить с людьми, чтобы вникать, чтобы понять людей, чтобы заботиться о людях. И вы должны тратить необходимое время на то, чтобы поднимать людей. Это цепочка. Знать их, вникать в них, заботиться о них. И потом это все должно привести к тому, чтобы возвещать их и помогая им исполнить волю Божию на их жизни. Вот почему не зря нам пишет в Библии всегда, как надо поступать. Когда пишет первое послание Петра, 3 глава, 8 стиха по 11 стихи. Будьте все единомысленны, сострадательны. Кому сострадательны? Человеку, другим, людям. Люди. Будьте сострадательны к ним. Братолюбивы, любите людей. 1 Петра 3, 8 по 11. Будьте милосердны. Кому проявить милосердие? Животному? Не, людям. Почему все это нам пишется? Потому что люди – это ценность. Дружелюбивы. Будьте дружелюбивы. С кем быть дружелюбивы? Человеком. Потому что мы этим самым распространяем жизнь царства. Поэтому из верующих не должен быть злой никогда. Не должен быть обидчивым. Злой не должен быть никогда в церкви. Благодаря Богу, 5 лет или 8 лет, уже не помню, когда я был последний раз злой. Я принимаю жесткие решения. Я делаю вид, что иногда я злой. Потому что если это не сделаешь, до некоторых не дойдет. Но внутри, чтобы я кипел или был обижен, никогда. Раньше это была моя проблема. Теперь вообще не знаю, что это такое. Это Царство Божие. Это нормально должно быть. С этим мы распространяем Царство Божие по земле. Будьте смиренно мудры, смиренным. Почему? Чтобы другим помочь. Других завоевать. И не только верующие. Не воздавайте злом за зло. Почему не воздавайте злом за зло? Потому что зло – это не оружие Царства Божьего. Зло – это элемент царства другого мира сего. А мы, это представители Царства Божьего, мы это преодолеваем систему этого мира. Мы это должны завоевать царство этого мира. И злом мы не можем распространить Царство Божье. Злом мы можем только утвердить в себе царство этого мира. Наоборот, мы это призваны победить царство этого мира добром и любовью. Поэтому говорится нам все это. Если ты даешь зло за зло кому-то, человеку, которому ты сделаешь зло, он никогда не примет Иисуса. Только через любовь люди могут принять Иисуса. Только через любовь Царство Божье может продвигаться вперед. Еще что-то о зле такое. Зло уничтожает злого. Поэтому Бог говорит, что никогда не воздавайте зло за злом. Делайте только добро, потому что добро только поднимает, а зло только уничтожает. 9 стих. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро. Ищи мира и стремись к нему. Что это значит? Это есть средства, вещи, как мы должны поступать с людьми. Поступай с людьми так. И у тебя будет успех работать с людьми. Бог тебе даст авторитет с людьми. Ты спасешь многих. Ты принесешь с собой в Царство Божие массу. Благодаря правильным поступкам. Вот почему, друзья, мы никогда не манипулируем людей. Мы никогда не делаем зло людям, потому что этим Царство Божие теряет урон. Мы никогда не манипулируем людей.
Este medalje padajem greh, mi должны каяться. И тут же извиняться, и исправляться, и начинать делать добро. Лучше мы все, друзья, начинаем выигрывать. Мы больше выигрываем и получаем, когда мы делаем добро. Тебе кажется, что когда ты отомстишь сейчас, будет тебе легче. Но на самом деле будет хуже. Лучше, и мы все выигрываем больше, когда мы честны, когда мы не лукавы, когда мы не обманываем. Иногда, конечно, ситуации всякие бывают в жизни. Тебе кажется, что если ты сейчас не обманешь, что все, даже жизни уже не будет. Но это неправда. Это только потери бывает через обман. Поэтому мы живем по принципам царства. Я написал об этом в книге. Жизнь в Царстве Божьем. Жизнь в Царстве Божьем – это единственная сила, которая распространяет и поощряет жизнь твою, и не только твою жизнь. Это то средство, как завоевать других в Царство Божье. Через жизнь по принципу Царства Божьего. Стремитесь, чтобы никогда не убивать в людях живую клетку. Через грех, через обвинение, через ненависть, через непоощрение. Потому что вы мешаете кому-то. Мы не призваны убивать, мы призваны созидать. Не мешайте никому расти никогда. Наоборот, давайте людям расти. Помогайте людям расти. Это один из способов, как распространять Царство Божие. Влаживайте людей. И всегда требуйте у ваших людей, чтобы они всегда достигали максимально больше. Чтобы они читали больше книги. Больше исследований делали. Больше копались. Всегда требуйте максимум у людей, чтобы они реализовывали себя. Это только поможет. Потому что слишком много умирают за своими потенциалами. Но один из самых лучших способов, как можно помочь человеку, это поощрять их. Поощрять людей. Мы всегда должны поощрять людей. Особенно если вы начальник, если вы лидер. Это есть все программы, как вам работать с людьми. Если вы не научитесь работать с людьми, никто не пойдет к вам. За вами никто не пойдет. Но люди, которые имеют хорошо относиться, всегда к ним придут. Людям все равно, сколько у вас знаний. Людям все равно, сколько у тебя знаний. Людям все равно, сколько у тебя откровений. Они хотят знать, насколько ты заботишься о них. Им все равно, сколько у тебя откровений, сколько учений ты даешь. Хотят знать, насколько ты о них переживаешь и заботишься. Людям все равно, что вы знаете, как вы хорошо учите. И это проблема многих пасторов. Это проблема многих лидеров. Потому что мы хотим только учить. Мы хотим показать, сколько у меня новые откровения. И мы как самолеты, как пушечный удар, стреляет и все. Потому что самое главное для нас, это мы хотим себя реализовывать. Мы хотим сказать, как мы такие умные, какие мы, сколько откровений я уже набрал. И ему все равно, доходит до человека или не доходит. Ему все равно человек, кому он говорит, успевает вообще практиковать это или нет. Таким образом, ты людям не помогаешь. Ты питаешь свой эгоизм и все. Накормить своему эго и все. Но нам не надо кормить или питать нашему эго. Нам надо думать, помогаю ли я кому-то или нет. То, что я говорю, даже если это одно слово я говорю, лучше повторить это одно слово 100 раз и показать пример и каким-то образом донести до человека, чтобы это ему конкретно помогло, чем 100 миллионов откровений давать. Людям все равно, сколько у тебя откровений, сколько ты знаешь, они хотят знать, как ты о них заботишься. Они хотят знать, как ты переживаешь за них, как ты заинтересован в них, насколько ты в него заинтересован, насколько он тебя интересует. Люди должны быть наша цель, не проповедь, не само занятие, не группу, не само занятие, что надо провести группу. Люди, я хочу помочь людям, я хочу поднимать людей, я хочу помочь человеку состояться, я хочу кого-то взрасти, я хочу, чтобы кто-то благодаря мне
Получилось у кого-то. Я хочу, наоборот, надо не жалеть себе, а думать о других. Написано, чтобы мы переживали о других, прежде чем о себе. Филиппийцам, думайте прежде о других, чем о себе. Это слово так требует от нас. Потому что Бог понимает, какая ценность на людей, которые Он ставит. Если ты сеешь любовь, ты пожнешь любовь обязательно. Но когда вы находите людей, которые жалуются о том, что кто-то их недолюбивает, или кто-то их не любит их в церкви, значит, они вам дают подсказку, что они сами никого не любят. Потому что когда они будут любить, тогда у них эта жалоба пропадает. Потому что их будут любить тоже. Поэтому это самое главное требование, чтобы быть лидером или быть успешным, надо начинать понять, что 1 Иоанна, 4 глава, и вообще все послания 1 Иоанна о любви, это реально, это актуально. И только таким образом мы можем завоевать влияние. Это самый лучший способ, как завоевать влияние. И не через чтение книгу Карнегина. Евангелие есть самый лучший способ. 4 глава Иоанна. Первое послание Иоанна 4, 16 по 21 стихи. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Через любви мы распространяем Бога, потому что пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь есть самый сильный способ, как Бог, Царство Божие, может охватить этот мир. Поэтому Бог говорит, что люби Бога и после этого люби ближнего. Потому что через этого мы распространяем Его Царство. 17 стих. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда. Потому что поступаем в мире всем, как Он. Как мы поступаем в этом мире? Как кто? Как Бог. Поступаем. Поэтому, когда мы любим, когда речь идет о любви, кто-то говорит, люби ближнего, как самого себя. Неправда. Это было изначально, что Иисус сказал. А потом, дальше в Евангелии, вы увидите, что Его требования пассионным. Он говорит, любите ближнего, как самого себя. Он это говорил фарисеям. Он это говорит те, которые спрашивали у него, упрекали его и сказали ему, они хотели его поймать. Какая самая наибольшая заповедь в Евангелии? Он им говорил, любите их, как самого себя. Но когда он говорит верующим своим ученикам, он говорит, любите их, как я любил их. Любите их, как я, любите друг друга, как я вас возлюбил. Что я отдал жизнь свою за другого. То я любите, как я люблю. Что это значит? Мы поступаем в этом мире, как Он. Так что мы не говорим, вот я тебя люблю. Вообще я тебя не могу любить, потому что я сам себя не люблю. Как любить, как самого себя. Когда ты себя не любишь, ты никого не можешь любить. Но ты призван любить. Не только как ты себя любишь, но ты должен любить другого больше того. Мы призваны любить, как Он любит их. Поэтому я обязан любить всех, как Иисус любит. Не как я хочу любить. Не как я люблю себя даже. Я в нем. Он во мне. Он мой Бог. И в свою жизнь уже не живу. Жизнь, которую я теперь живу, это Его жизнь. Поэтому я люблю теперь, как Он бы любил мое место. Моя жизнь уже не моя. Эта жизнь, это уже Его жизнь. А тело, мое тело, просто чтобы прикасаться к физическому миру, как Он бы прикасался. Мы все теперь призваны любить, как Он. Так что это значит любовь безусловная. Мы должны любить без условий всех. Но это не значит, что не делать исправление. Это не значит, что не исправлять людей. Это не значит, что не наказывать людей. Потому что кого Отец любит, того Он что? Потому что наказание это одна из самых высших проявлений любви Отца. Знаете почему? Потому что в этом наказании Он спасает. В этом наказании Он милует. В этом наказании Он избавляет от зла. Он избавляет от царства тьмы. И наваждения и победы тьмы над ним. Так что вы должны понять это правильно. Это не значит, что дисциплина не должна быть. Это не значит, что не должны быть принципы Божьи. Но мы ходим как Он. Если Бог наказывает, я должен наказывать. Если Господь предупреждает, я должен предупреждать. Если Господь требует что-то, я должен требовать. Мы поступаем как Он в этом мире написано. В любви нет страха. Но совершенная любовь изгоняет всякий страх. Потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит?
Любов к Богу проявляется через любви брат. Любовь Бога проявляется через любовь к другому. И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. Вот заповедь, которую мы имеем от Него. Любящий Бога любил и брата своего. Если он не любит брата, значит он вообще Бога не любит. Вообще любовь к Богу не пахнет. И масса людей идут в ад таким образом. Я его просто не воспринимаю. Но все остальных люблю, но его не воспринимаю. После смерти обнаруживаешь, что ты вообще не попал в рай. Потому что Бог тебя видел как брата-убийца. Потому что не любящий брата, Бог его называет брата-убийца. Вообще убийцем полностью. Итак, самый главный путь к успеху в жизни – это влаживать в людей, это любить людей. Поэтому влаживайте в людей. Постарайтесь, создавайте атмосферу для людей, чтобы люди состоялись. Это самое большее, что вы можете с людьми делать. Делать, поощрять людей и побуждать их состояться в жизни. Это самое большое, что ты можешь делать для человека. Помочь ему исполнить Божьи цели в его жизни. Помочь ему состояться. Создавать остановку, условия для него. Ты не можешь финансировать всех, но ты можешь создавать условия для всех. Убирай от людей вещи, которые мешают им состояться. Помогай им. Это один из способов, как мы можем вкладывать в людей. Большинство людей не знают, как состояться в жизни. Мы можем вкладывать в людей, поднимать людей через того, что мы будем учить, как состояться в жизни. Вы можете вкладывать в людей тем, что вы учите их, как состояться в жизни, как находить свое призвание. Многие люди вообще не знают, как состояться в жизни, как найти свое призвание. Многие думают, что вообще успех – это как лотерея. Ждут, играют в жизни, пробуют все, направо и налево, пробуют одно и другое, и однажды они выиграют лотерею. Но мы должны им показать, что Бог есть тот, который имеет план для всех. Что у Бога есть наша судьба. Что у Бога есть планы для нашей жизни. И когда вы уже знаете Бога, верующие, как помогать верующим состояться? Успех – это исполнение, когда человеку удается исполнить изначальную программу Божью, или планы, намерения Бога, или призвание Бога на его жизнь. Этот человек успешен. Ты можешь делать много чего, но если ты не исполняешь то, что Бог тебя призвал делать, ты не успешен.